Это программа «Качество жизни». С вами доктор Зайцев. Здравствуйте. По решению Всемирной организации здравоохранения 24 марта обозначен как Всемирный день борьбы с туберкулезом. Эта дата выбрана не случайно. Именно 24 марта 1882 году немецкий микробиолог Роберт Кох сделал сообщение об открытии возбудителя туберкулеза. И с тех пор эта дата закреплена как день открытия туберкулеза возбудителя и, естественно, была обозначена позже как Всемирный день борьбы с туберкулезом. Нужно сказать, что Роберт Кох в 1903 году за свое открытие был удостоен звания лауреата Нобелевской премии. И с тех пор обозначена, как говорится, всемирная дата 24 марта. И, наверное, отдавая дань этой дате, мы сегодня поговорим о проблемах, связанных с туберкулезом и о качестве жизни людей, которые перенесли или же переболели туберкулезом. И я хочу представить сегодня в студии главный врач областного противотуберкулезного диспансера Павел Васильевич Георгиев, областной внештатный детский фтизиатр Светлана Геннадьевна Стригуль и областной внештатный таракальный хирург Валерий Александрович Степанов. Павел Васильевич, естественно, по старшинству мы начнем именно с вас. Скажите, пожалуйста, я думаю, что и тем, кто нас смотрит, будет интересно узнать, какая на сегодняшний день обстановка по туберкулезу. Есть ли что-то положительное в области в этой связи? Ситуация с туберкулезом в нашей области в течение последних восьми лет идет на улучшение, есть четкое, стабильное снижение заболеваемости населения Николаевской области. Если мы в 2005 году на пике заболеваемости имели больше 105 на 100 тысяч населения показатель, то на сегодняшний день по итогам 2014 года мы вышли на показатель 71,8 прошлые годы мы всегда занимали одно из первых мест по заболеваемости туберкулезом в Украине. На сегодняшний день, третий год, мы ушли в пятерку и ниже по эпидемическим показателям заболеваемости на туберкулез. Естественно, туберкулез – заболевание не только и проблема не только медиков это проблема и социальная конечно и поэтому одни только медики справиться с данной ситуацией не смогут и не смогли бы и э, сегодня хочется отметить что те показатели которых добиваются медики Николаевской области они естественно связаны с тем что этой проблемой занимаются и власти власти Николаевской области власти вообще Украины на сегодня хотим сказать, что у нас есть стопроцентная обеспеченность всеми противотуберкулезными препаратами и первого ряда, и препаратами второго ряда. Вот это очень важно, что вы сказали, что есть обеспеченность, значит, существует государственная программа по борьбе с туберкулезом. Потому что еще может быть лет десять назад вы испытывали определенные сложности с обеспечением противотуберкулезных препаратов. Но это не только касается нашей области, это во всей стране было. Да, у нас принята вторая программа. Первая программа была принята в 2007 тире одиннадцатый год, и вторая программа это двенадцатый тире шестнадцатый год. Вот. По, естественно, после принятия национальной программы была принята программа областная, областная. да, и согласно этой программе, идет и финансирование. Uh -huh. Тут хотелось бы отметить, что очень четко и качественно с нами работает наш депутатский корпус. Uh -huh. Уже третий год депутаты выделяют для тех врачей, вообще медицинских работников противотуберкулезные службы, которые не попали в постановление Кабинета министров, где повысилась оплата и за вредность, и за стаж, то наш депутатский корпус уже не первый год поддерживает сотрудников 25% такой вот надбавкой. Ну вот для осуществления или притворения в жизнь, собственно говоря, национальной программы по борьбе с туберкулезом, централизованных, как говорится, постача недостаточно. Существует у вас сегодня, испытываете ли вы какую-то поддержку или помощь со стороны каких-то частных лиц, частных предприятий, которые бы в общем-то, помогали вам в борьбе с туберкулезом. Как вы правильно сказали, что это социальная болезнь, и что действительно одним медиком с ней не справиться. Ну, уже не первый год во всем мире и в Украине в том числе проблемой туберкулеза занимается глобальный фонд. И в течение последних трех лет на, в Украине этой проблемой занимался фонд Рината Ахметова. В рамках э, реализации проекта противодействия туберкулезу в Украине, э, глобальный фонд с января вот этого года в Николаевской области начался проект по выработки модели оказания амбулаторной помощи больным с мультирезистентным туберкулезом. Дело в том, что одно из, одна из отличительных черт Николаевской области – это большое количество больных с мультирезистентным туберкулезом, то есть устойчивой формы туберкулеза, и большой процент, конечно, больных с ВИЧ-туберкулезом. Ну вот вы сейчас назвали, определили категорию больных, действительно, которые представляют определенную опасность, в общем-то, в распространении туберкулезного да, заболевания, и это является особенностью. Ну будем говорить, это места не столь отдаленные, где находится этот контингент и так далее они представляют и сложность в лечении, и, и ну, в стационарном. Вы занимаетесь в основном стационарной службой, да? А, ну, существует же и сеть диспансеров по области, которые также вовлечены в этот процесс? У нас в нашей области, это опять же отличительная черта нашей области, это централизация коечного фонда. У нас единственный стационар угу. противотуберкулезный у нас в областной противотуберкулезный диспансер, городской диспансер Николаевский занимается оказанием амбулаторно-поликлинической помощи населению города Николаева. И у нас был городской противотуберкулезный диспансер в Первомайске, но в 2012 году он был как юридическое лицо ликвидирован, и там сегодня остались 20 коек, туберкулезного отделения при городской многопрофильной больнице. Но больные проходят у нас только этап, стационарного леч... yeah. Yeah. этап интенсивной фазы yeah. стационарного лечения. После этого больные переводятся на контролируемое амбулаторное лечение. Суть в том, что по сегодняшним требованиям в сентябре прошлого года вышел новый приказ Министерства охраны здоровья, не приказ уже, а протокол диагностики, протокол лечения и дальнейшего введения этих больных. По этому новому протоколу каждый больной обязан стопроцентно ежедневно получить контролируемое лечение. То есть из рук в руки, из рук или медицинского работника, из рук или представителя Красного Креста, из рук или волонтеров, или социальных работников. То есть, но какой-то человек должен больному передать эти таблетки, вручить и проконтролировать их прием. Павел Ильич, вот вы сейчас сказали, что в результате реформ были ликвидированы стационарные койки, допустим, в таких крупных городах, как Первомайск, ну и, понятное дело, Вознесенск. Тем не менее, основная задача теперь, в общем-то, по наблюдению и по осуществлению вот этого амбулаторного лечения, она же лежит на кабинетах? Да, у нас при каждой центральной районной больнице есть так называемый ДОТ-кабинет. Кабинет, где э, с одной стороны осуществляется диагностика, э, и э, там же могут наши пациенты проходить контролируемое лечение. Но согласно нового протокола лечение пациентов сегодня э, может быть там, где пациенту удобно, то есть в новом протоколе угу. все для пациента. И если пациент сегодня живет в каком-то из сел Баштанского или любого другого района, то задача медицинской службы доставить туда препараты. Пациенту, где ему удобно. Пациенту удобно перед работой зайти на факт, он получить... это делает. Пациенту удобно после работы, чтобы к нему зашел социальный работник, мы это делаем. И именно вот этим сейчас вот мы занимаемся в рамках вот того проекта, который у нас начинается с глобальным, начался с глобальным фондом в январе этого месяца. Мы действительно сейчас вот взяли как пилотный город Николаев город, э, Жахневый район и Новоодесский, и мы на трех вот этих вот регионах будем сейчас вот вырабатывать именно модель оказания амбулаторной поликлинической помощи больным с мультирезистентным туберкулезом. То есть реформы коснулись и в общем противотуберкулезной да, да, в рамках а вот... нового протокола угу. значительно конечно уменьшены сроки пребывания больных в стационаре. А, ну, наверное же сам по себе напрашивается вопрос ранней диагностики и скажите на все Этапах во всех районах существуют э, флюорографические установки, которые при помощи которых мы в общем выявляем э, на начальных стадиях заболевания. Ну, к вопросу, как э, нам помогают власти бороться с туберкулезом, mm. вот я тут и хочу ответить: что э, за последние пять лет у нас в области приобретено 6 новых передвижных цифровых флюорографов, флюорограф, mm -hmm. которые пять из них в районах, один находится на нашей базе, а вообще у нас на сегодняшний день 24 передвижных флюорографа работают по территории Николаевской области. И, естественно, ежегодно составляется план флюорографического обследования населения. Мы проводим, но сегодня это не главное. Очень важный момент – это бактериоскопическое выявление больных, и на сегодня у нас в области проведена реформа лабораторной службы. У нас осталось 40, 30 лабораторий первого уровня. То есть mm -hmm. это лаборатория, которая может посмотреть на круто, стекло, да? Да, mm -hmm. стекло, выявить кислотоустойчивые бактерии и дальше направить больного для дальнейшей диагностики. Mm -hmm. В нашем противотуберкулезном диспансере с 2012 года функционирует одна из лучших, то есть одна из двух вообще на Украине э, лабораторий с молекулярно-генетическим отделом. То есть сегодня у нас есть возможность в течение максимум такой, двух суток. И такой маленький вопрос. Диагноз, вы, да. Значит, о флюрограммах нам все это понятно, что профилактические осмотры в районах, в общем-то, это все доступно для населения и так далее. Вы, насколько я знаю, что вы располагаете и компьютерным томографом, туберкулезный диспансер, как он помогает вам в диагностике запущенных случаев заболевания? В 2012 году за деньги субвенций которая была предоставлена Николаевской области, был приобретен компьютерный томограф, и э, насколько он нам помогает, я думаю, вам даже может быть больше, потом скажет Валерий Александрович, потому что раньше при подготовке больных к операции, конечно, были серьезных сложностей. Да. Новый компьютерный томограф сегодня помогает нам проводить не столько диагностировать туберкулез, сколько проводить дифференциальную, дифференциальную диагностику между туберкулезом, дифференциальную диагностику с онкологией. пневмонией, mm -hmm. с онкологией и, естественно, в плане вот подготовки больных к тяжелым таракальным операциям, думаю, что Валерий сам здесь компетентный, он расскажет, конечно. Лучше. Хорошо. Но прежде чем мы вернемся к Валерию Александровичу, все-таки у меня вопрос к Светлане Геннадьевне в таком аспекте. Светлана Геннадьевна, ну не секрет, что если так вдаться в календарь, да, что на сегодняшний день 133 года прошло после открытия Коха, да, палочки, а во всем мире существовала и существует проблема с заболеванием, таким грозным заболеванием, как туберкулез. И что, безусловно, тревожит, что, как и вы отмечали, что все-таки неблагополучие среди молодой части населения. Казалось бы, это самая организованная часть населения, это детские сады, это школы, это институты. Есть возможность их охватить осмотрами и так далее. И тем не менее заболеваемость. Как вы можете это объяснить на сегодняшний день? Да, вы знаете, заболеваемость среди особенно подросткового населения в нашей области ⁇ это проблемная ситуация. Область вышла в этом году, к сожалению, на второе место по уровню заболеваемости среди всех регионов Украины. Заболеваемость выросла у нас на 49% у подростков. И если говорить о подростках, то это категория населения, которая, к сожалению, менее серьезно, менее ответственно подходит к своему здоровью. Дети меньше обращают внимание на те признаки симптомы заболевания, которые у них могут возникнуть. К сожалению, меньше контролируется своими родителями. Родители считают, что дети выросли и уже могут вести как-то более самостоятельную жизнь. Это вредные привычки, которые, к сожалению, все более распространены у подростков. А мы знаем, что, к сожалению, очень большое количество подростков курит. А курение снижает местный иммунитет бронхолегочной системы и, к сожалению, способствует развитию заболевания. И как бы нам не хотелось снизить, вообще, чтобы туберкулеза не было, прекратить туберкулез. К сожалению, мы не можем полностью повлиять на эту ситуацию. Все-таки туберкулез ⁇ это инфекционное заболевание, которое имеет свои эпидемические законы. Это комплексный должен быть подход. Это подход и к больным туберкулезам, которые должны быть своевременно выявлены. Выявлены больные с бактериальными формами туберкулеза. Изолировать надо такого больного добиться бактери прекращения бактериовыделения, деления, чтобы больной не мог передавать дальше своим детям, окружающему населению эту инфекцию. А также это ряд профилактических мероприятий, которые направлены именно для предупреждения туберкулеза. Это и специфические, специфическая профилактика, и неспецифическая профилактика. Вы знаете, что все инфекционные заболевания, то есть есть... Вакцинация, которая должна предупреждать развитие заболевания. То есть, контролируемая инфекция. На сегодняшний день, к сожалению, вакцинации у нас охвачено 89% новорожденных. 89, да? да. Нет, ну это все-таки приличная цифра. Хотя, да, я прошу хотя упражнения. должна быть не менее 95%, <сharic> <сharic> процентов, чтобы мы могли. Хотя в этом контролировать проблема инфекцию. существует. Сегодня как бы это отдано на откуп решения родителей. Да. Они решают, нужно вакцинировать ребенка или не нужно. Это, в общем -то, К сожалению, та компания, да, антивакцинальная компания, которая была да. несколько лет назад, сыграла свою роль. Да. И мы имеем форму туберкулеза у детей младшего возраста, не вакцинированных БЦЖ. В этом в прошлом году у нас 8 детей заболело туберкулезом, не вакцинированных БЦЖ. Хотя ранее это было в пределах одного, 2 3 детей. А скажите, пожалуйста, вот среди подросткового возраста это все-таки первичный туберкулезный комплекс чаще выявляется или же имеют место случаи запущенного туберкулеза среди подростков? У подростков в основном диагностируются это вторичные формы туберкулеза, характерные для взрослых. К сожалению, есть и запущенные формы туберкулеза. Вот треть подростков имеют деструктивные формы туберкулеза, когда уже заболевание зашло в ту стадию, когда разрушается легочная ткань. К сожалению, более 50% подростков у нас бактериовыделители, то есть имеют заразную форму заболевания. Поэтому очень важно своевременно родителям обращать внимание на здоровье своих детей. И практически почти все подростки имели контакт с больными туберкулезом. Причем хочу обратить внимание, что это не обязательно контакт внутри семьи, семейный, тесный. Это может быть и бытовой контакт с родственниками, периодический, непостоянный. Поэтому очень важно обращаться к врачу на обследование тот же городской противотуберкулезный диспансер, туберкулезные кабинеты к семейному врачу, чтобы вовремя обследовать ребенка и провести ему, если это надо, профилактическое лечение. Светлана Геннадьевна, вот посмотрите, как получается, так или иначе это организованные, как я уже сказал, дети, да, они занимаются в школе и в институтах и так далее. Значит, все-таки ответственность нужно возлагать прежде всего на родителей, которые, ну не могут родители не замечать, что ребенок без причинок все время кашляет или какие-то у него произошли изменения. Наверное, и школа. Наверное, ну, сейчас я не знаю, существуют ли медицинские пункты в школах и так далее, которые были обязаны контролировать и повышение температуры, какие-то отклонения от нормы состояния здоровья. Действительно, нужно все-таки не снимать с себя ответственности и нужно помнить, что Такая угроза существует, как вы сказали, на бытовом уровне. Мы же не знаем, какой контингент едет в маршрутке, в толпе, кто Конечно. в троллейбусе это действительно инфекционное заболевание, которое очень... Если ребенок пришел домой и не помыл руки, значит, уже есть риск возникновения. А мы ведь сколько передач этому посвящаем и говорим, и при эпидемии гриппа обязательно, что... Просто контакт, вот руки, придите домой, вымойте руки, посмотрите, как ребенок это сделал и так далее и тому подобное. То есть мы, наверное, не зря все-таки много внимания уделяем этому, потому что проблема очень серьезная. А вот вопрос такого порядка. Вот эта стратегия по борьбе с туберкулезом, которая была выработана тоже всемирной организацией здравоохранения, она же в этом плане дает какие-то, как бы, нам шансы для того, чтобы мы целенаправленно шли по профилактике и по борьбе с туберкулезом. Дот-стратегия борьбы с туберкулезом подразумевает собой э, лечение больных туберкулезом. Это что означает ДОТ-стратегия? Лечение коротким курсом под непосредственным контролем медицинского работника. Если раньше туберкулез лечили где-то около 12 месяцев, да. Да, то э, ДОТ-стратегия позволила именно, вот ключевое слово контроль с помощью контроля провести, укоротить сроки лечения. 4 препарата в течение шести месяцев, если это чувствительный туберкулез, и более длительно, до 20 месяцев, если это резистентные формы туберкулеза, позволяет излечить больного туберкулезом. Но при условии еще, что у больного есть приверженность к лечению. Приверженность к лечению больной хочет выздороветь и прилагает все усилия, все усилия для усилия, того, чтобы да. принимать препараты. Да. То есть нельзя это на откуп только его пожелания, все, вернее должно быть истинное желание выздороветь Конечно. и так далее, излечиться от туберкулеза, но ну, этому должны способствовать все. Ну естественно мы как бы э, все усилия прилагаем для того, чтобы люди понимали степень серьезности и так далее. И сегодня, как вы уже сказали, мы руководствуемся и протоколами, правильно, и да. стандартами лечения, обследования. То есть на сегодняшний день мы можем, можем сказать, что мы не такие уж безоружные по борьбе с туберкулезом, правильно. Это Конечно. и прививки профилактические, это комплексы лечения. И, конечно же, пропаганда здорового образа жизни. Ну, с вашего позволения, как в той пьесе, если ружье висит, оно должно выстрелить. И Валерий Александрович, чтобы не остался без слова. А я хочу сказать, это просто напомнить телезрителям, что вот наши интересы сегодняшней беседы сводятся к одному предмету, грудной клетке. Мы все с вами умещаемся в эту грудную клетку. Вы как физиатр, я как пульмонолог, тем более что э, действительно проблемы очень сложные и в специфике, и в неспецифике. Валерий Александрович, вот мы заговорили о компьютерном томографе, вам как таракальному хирургу, насколько это помогает дифференциальной диагностике и какие формы э, туберкулеза сегодня подлежат хирургическому лечению? Петр Петрович, э, дело в том, что э, мы достаточно неплохо были э, оснащены, наше отделение, наша больницы. Вот, и теракоскопическое оборудование, и бронхоскопические, и медоскопическое оборудование. Но все-таки наука не стоит на месте. Обычные рентгеновские аппараты, которые применялись еще в 40-х годах прошлого года, они себя оживают. И мы зачастую, хирургия и рентгенология наука, рентгенология, наука тени. И поэтому, чем более современный аппарат, тем больше расширяются наши возможности. И в плане диагностики, и в плане прогноза хирургического лечения, и само течение операционного процесса. Поэтому приобретение. 16 срезового компьютера mm. э, фирмы есть, э, современнейшего, самого лучшего пока э, в Николаевской области, помогает э, не только в диагностике между округными образованиями, какими-то диссеминированными процессами mm. легких, а также помогает в планировании хирургического лечения, что естественно э, сказывается и на качестве оказания хирургической помощи. А вот скажите, вам вот часто, раньше, в общем-то, мы направляли в разные, как говорится, лечебные учреждения по поводу неспецифической патологии, которая требует оперативного лечения, а сейчас вы этими занимаетесь. Какой удельный вес соотношения между спецификой и неспецификой? Значит, так исторически сложилось, что таракальное отделение наше, это отделение таракальной хирургии, оно на базе облтубдиспансера. Да, понятно. И оно является как бы базовым отделением на всю Николаевскую область. Рассчитано на 50 коек. По прошлому году процент туберкулезных больных лечащихся у нас составляет 44-46. Угу. Остальные это больные неспецифики. Не это нагноительное заболевание, да, понятно, это округлое заболевание, угу. образование в легком, которое подлежат диагностике, в том числе использование с использованием хирургических техник, угу. это и э, спонтанные пневмотораксы, угу. это и легочное кровотечение которая в принципе зачастую бывает первым проявлением того же туберкулеза. Вот, когда, То есть, когда, любой когда процесс, да, иногда можно чревато. предположить, что у человека кровотечение, значит, это запущенный случай, uh -huh. или у пациента спонтанный пневмоторакс, это запущенный случай туберкулеза. На самом деле эти проявления бывают зачастую первыми и говорят о степени агрессивности заболевания, о степени его проявление, так сказать, которые зачастую выявляем впервые, когда поступает больной с кровотечением. После дообследования мы понимаем, что речь идет уже о туберкулезе. Вот. И исходя из этого, количество запущенных случаев у нас уменьшилось. И как показателем этого является смертность, которая снизилась, если у нас еще 6 лет назад, к сожалению, умирало в отделении 44 человека, за прошлый год 18-22 в зависимости от патологии и зачастую это не всегда больные туберкулезом при нормальном лечении при нормальном питании больные туберкулезом очень благодарны в плане выздоровления они выздоравливают а к сожалению есть такие сочетания вич инфекции ну, это понятно, когда, да до да, четвертой степени когда уже да. очень тяжело что-то сделать ну вот видите пролетело наше время. Конечно же, о туберкулезе и о проблемах можно говорить очень долго. Я хочу лишь только, подводя итоги, и сказать, что действительно состояние здоровья и степень выздоровления и качество жизни у больных и перенесших туберкулез, естественно, зависит от вас самих, уважаемые вот наши телезрители, более внимательно подходите к себе, к тем симптомам, и особенно следите за детьми, чтобы не допустить тех процессов, когда уже на помощь к вам приходят не только медикаменты, но и таракальные хирурги. Я хочу напомнить, что сегодня в программе, посвященной Всемирному дню борьбы с туберкулезом, принимали участие главный врач областного топ-диспансера Павел Васильевич Георгиев, областной детский фтизиатр Светлана Геннадьевна Стригуль и таракальный хирург Валерий Александрович Степанов. На этом я прощаюсь с вами, вам огромное спасибо, я только могу пожелать вам здоровья и не болеть.